подходящий мужчина есть. Да ты его знаешь, Костя Дзюр. Смотри, ему в голову не попадет, он тебе сам бошку пробьет. Потом будет провал памяти, как у Пескова. Да не, он земляк своих не тронет. Попал, да? Попал. Ну давайте расстреляем какого-нибудь Пескова. Давай не будем. Там можно Гурченко и Пугачева зацепить. Ну тогда стреляй сам. Так у меня нету стрелка. Конечно, я тоже брал, что ты стреляешь во все, что движется. Кого это? Откуда тогда взялись рыба-меч, котопес и лебедев-кумач? А ты, между прочим, толчал на меня со стрелами. Почему дом 2 отдал? Ну а что такого? Как что такого? Там, короче, они поперетыкали друг друга все. Как Боня тогда? Все, у нас время одна да одна. Боню? Ну? Да нет, она что ли карьеру начала, явно уже не одна. Солю карьеру в одиночку не начинает. А вот еще парочка, смотри, симпатичная девушка и молодой человек, только они не знакомы. Стрельну я в них, и они будут вместе. Не, подожди. Пацан, вот тебе коньяк и ключи от хаты. Так надежнее будет. Давай, давай. Слушай, Дим, а у тебя есть стрелы 5-го размера? Зачем тебе? Ну тут одна девушка сидит, у нее такая спереди мощная ветерная защита. Боишь не пробить? Подожди, это Москва. Ты защиту проверь сначала, тут не настоящая. Да не настоящая, что я защиту не трогал. Чтобы И стрельнуть, да? запомните, мы придем к каждому, потому что мы Амуры, connection people. Дорогие друзья, ко дню смешного Валентина наша Юля написала песню. Мы ее послушали и решили ничего не менять. Ни в песне, ни в Юле. Встречайте! Была я раньше глупой, девчонкой толстолюбой, знакомиться со мною никто не подходил. Я делала подтяжки, растяжки и затяжки, чтоб на меня хоть кто-то внимание обратил. Губы, губы, качайте, девки, губы, красивыми губами получите вы все. Потом вы дипломатом, богатым олигархом, а без таких губежек не будет никого. Теперь у меня губы, но нет красивой шубы. Хочу такую шубу, я знаю для чего. Чтоб из нее торчали огромнейшие губы. Я ими зацелую тебя всего-всего. Губы, губы, качайте, девки, губы, красивыми губами получите вы все. Яхты, шмотки, тачки, долларов три пачки, а без таких губежек не будет ничего. Губы, губы, качайте, девки, губы, красивыми губами получите вы все. Губы, губы, качайте, девки, губы, красивыми губами получите вы все. Губы, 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 губы. Ага.